Всем привет! Одним морозным вечером мне захотелось посидеть у камина с бокалом чая, но выяснилось, что у меня нет камина. Я решила это исправить. Сегодня я покажу вам, как сделать камин. Для этого мне нужен будет очаг, который будет имитировать огонь, и портал, куда будет помещен данный очаг. Портал я буду собирать сама. Мне для этого понадобится 3 листа пеноплекса по 5 см толщиной, клей для пеноплекса и 2 доски. Для облицовки я возьму белые панели под камень, плинтуса потолочные нескольких видов и специальную меловую краску для декора, которой я покрою наши панели, и они будут точно как камень. Также из расходных материалов нам понадобится бумажный скотч, клеенка, угловая линейка, кисточки, рулетка и нож строительный. Первое, что мы делаем, это отрезаем детали из пеноплекса нужного нам размера. Вот такие детали у нас получились. Дальше нам нужно их склеить. И для лучшей склейки я буду использовать бумажный скотч. Конструкция готова, и мы переходим к облицовке. Измеряем и вырезаем нужные нам размеры. Следующим этапом мы будем приклеивать ее к конструкции. После высыхания клея мы переходим к покраске. Я буду красить 2 слоями крупными мазками для эффекта камня. После того, как краска высохла, можно устанавливать очаг и портал на его законное место и приступать к установке плинтусов. Они скроют все щели и неровности. Измеряем и отрезаем нужную нам длину и также приклеиваем их к порталу.
наш камин готов. Спасибо всем за внимание.